Қайырлы күн, құрметті әріптестер, жерлестер. Бүгінгі күні мына біреуге әке, біреуге жерлес, біреуге аға ретінде Василий Ильич Шалабаев туралы еске алуға тура келіп тұр. Себебі ол кісі енді мына үлкен деңгейге, үлкен дәрежеге жеткен кісі. Бұл да кісілерді, бұл кісілер туралы айтқаны қазақтың жақсы сөзі бар, елдің тұлғасы деп. Говорить о Василии Ильиче Шалабаеве можно много. И говорить нужно с позиции того, что это был далеко не рядовой человек, поскольку такие личности рождаются раз в 100 лет. Ну, я имею в виду наш Сарыкольский регион. Будучи уроженцем России, но тем не менее он в совершенстве владел русским языком, будучи уроженцем Омска. Как этнический казах он в совершенстве знал казахский язык. И причем знал не только на бытовом уровне, но на обоих языках он говорил на литературно грамотном языке. А если говорить о том, что он писал стихи, какие были его высказывания на обоих языках, то это действительно человек-универсал. Я часто говорю старшему поколению, к сожалению, многих уже нет, о том, что мне не повезло родиться раньше, чтобы жить, работать совместно с такими людьми, которые оставили след не только в своей биографии, не только в биографии своей семьи, но и в том регионе, где они проживали. Где бы он ни жил, о нем всегда отзывается с таким восклицанием «О!». То есть это уже знак того, что речь о человеке, который далеко не рядовой, далеко не стандартный для общего нашего понимания. Василий Ильич ақсақал ретінде кездескеніміз болды. Сонда таң қалғаным, ол кісі қанша да үлкен дәрежеге жетіп, зейнеткер болып, жасы үлкен болса да, бірақ әңгімелескен адаммен сөйлескенде адамды түсініп, бағалап сөйлейтінде. Впервые я с Василием Ильичем Шалабаевым встретился в Сарыкольском районе, будучи заместителем акима по социальным вопросам. Утром в кабинете кабинет на первом этаже был, а акима был на втором этаже. По внутренней связи аким позвонил, говорит: зайди срочно. Ну, казахша сказал: крет. Сюда. Наверх поднялся, приемный спрашивал Нина Ивановна, кто там, говорит, какой-то аксакал, говорит, зашел. Я говорю: да, хорошо было. Ну, раз аксакал, значит, по моему профилю, зам по социалке. Зашел в кабинет и чему удивился сразу, тому, что в кабинете был накурен. Аким района не курил, терпеть не мог курящих. А тут в кабинете дым коромысла. Я сразу сделал вывод для себя, что это далеко не ординарная личность, если акиму пришлось дать ему разрешение на то, чтобы курить в кабинете. То есть это меня сразу поставило в те рамки, с кем я должен общаться, что человек далеко не рядового состава, и уровень его интеллекта чувствуется, потому что он сам встал со мной и поздоровался. Это вот человек в возрасте, уважаемый человек, видно, я первый раз видел, но тем не менее от него шла такая аура, от него шло такое, энергетика шла. Я сразу понял, что тут надо аккуратненько, не с позиции, что ты чиновник или там при власти, или такой продвинутый, а нужно говорить с человеком достойным, поскольку человек сразу видно, он тебя сразу просканировал, и с первых слов будет знать, с кем имеет дело, честь разговаривать. Вот. Меня удивило то, что он сам встал и поздоровался. Это было второе. И третье, когда он заговорил, я тут, конечно, молчал, потому что сама его дикция, артикуляция, фонетика, звукоизвлечение его, когда он говорил о том, что человек очень имеет богатый жизненный опыт, колорит
И словарный запас, мы говорили орысша, казахша, у него шикарнейший был. И иногда он выражался словами классиков мировой литературы. Что русской, что казахской, что английской, что американской, французской и так далее. Поэтому вот 3 вещи меня, которые поразили сразу с первых минут. Соответственно, Аким потом представил нас, познакомились, мы пообщались, поговорили и так далее. И какие-то вопросы были, с Акимом уже порешал, а относительно меня, мне нужно было всего лишь проследить данный вопрос. И на этом, в принципе, мы завершили свою встречу. Аким говорит, все хорошо, вот вопрос, если мое отсутствие будет, то зам по социалке будет держать на контроле, и, в принципе, говорит, проблем не должно быть. В дальнейшем, по жизни, еще мы встречались на больших мероприятиях, но в основном он сидел всегда в президиуме или, как говорят у казахов, төрде отырған кісі. Он сила азамат болғасын, соответственно, он был на том месте, который соответствовал его статусу. И естественно, что когда выборы были в Маджлис, он был в числе первых депутатов, которые были представлены от Сарыкольского, Алтынсаринского района и части Кустанайского. Поэтому в дальнейшем по жизни с такой категорией людей общаться приходилось часто, но неудобно было задавать много вопросов, поскольку 99-й год, это были те годы, 2000-е годы, тяжелейшие, когда мы сидели не на зарплате, которая начислялась, а на авансирование. Свет был с перебоями, вода в Сарыкольском районе тоже была привозная, водовозами развозили. Поэтому говорить о высоких материях тогда было как-то не совсем прилично, поскольку даже бытовые вопросы, вопросы выживания стояли на первом плане, вопросы были намного актуальнее. Поэтому в дальнейшем я познакомился с его сыном Абаем Мойхурдас. Мы с ним до сих пор плотно общаемся. Мы с ним как единомышленники. Порой бывает, что на один вопрос у нас разный взгляд. Я ему говорил, вот тебе повезло в том плане, что ты, будучи уже взрослым, сформированным человеком, как личность, все равно был под влиянием своего отца, под его неусыпным надзором, и, соответственно, он делал какие-то корректировки, или ты сам, исходя из того, что отец говорил, ты сформировался как личность. Поэтому, говорю, у меня несколько критичный, ироничный взгляд, скептический на некоторые вещи, а у тебя более оптимистичный. Это, говорю, есть отпечаток наследия твоего отца. Говорю. Поэтому иногда мы бывает с Абаем спорим, но, тем не менее, спор это он конструктивный. Мы потом находим золотую середину и выход из данной ситуации. Даже пусть это местечковое значение или планетарного масштаба, но для нас это концептуально важно, потому что мы как личности, состоявшиеся в жизни, имеем свою точку зрения. И то, что есть в окружающем нас мире, нас это, естественно, волнует. Поэтому, проводя последний путь Василия Миляновича, это похороны были в Сарыколе, похоронен он при въезде в наше кладбище, и там сыновья построили хороший, скажем так, мавзолей, и там изречение есть о том, что если на том свете нету шахмат, то он уйдет оттуда, потому что без шахмат он себя не мыслил. Так как он любил шахматы, в районе легенды ходят. Какой буран, не буран, у нас был у меня учитель Виткалов Александр Сергеевич, и тот тоже был фанатиком. Буран, не буран, под мышкой шахматная доска, и Василий Милянович бывал в совхозе, или он выезжал туда, и вот часто мы видели, как они сражались, бывало, сутками. Это из рассказов детей или там шахматистов нашего района. Поскольку я курил спорт, то я эти вещи я знал. Вот. Когда мы проводили конференцию памяти Василия Миляновича Шалабаева, то в зале была такая атмосфера, что не передать было словами.
очень много было учителей педагогов района, которые вспоминали о нем, его выпускники. Поэтому я еще раз повторяюсь, мне не повезло родиться и работать именно с такой категорией людей, конечно. Но его пример, его, так сказать, жизненный кредо, путь его является, как бы это пафосно не звучало, но является маяком и по нынешний день. Жатқан жер жарық болсын, топырағы торқа болсын. Арамызда есімізде о кісі ешқашанда ұмытылмайды, себебі о кісінің артында қалдырып қалған істері әлі біздің есімізде.